Здравствуйте, уважаемые мои подписчики и гости канала. Сегодня я хочу вам рассказать и показать, какое молоко мы пьем от простуды. Это молоко, я его вскипятила, да, не то что до прогоречи, а оно у меня вскипело. И оно кипяченое молоко только что с микроволновки вытащила. Потому что теплое молоко или такое горячеватое для такого лечения не пойдет. Надо, чтобы молоко вскипело. Вот такое вот оно, очень горячее. Здесь молоко я буду добавлять мед. Ну, обычно пьют мед и масло. Можно соды маленько добавлять. Но я добавляю еще желток яйца. Потому что желток яйца, он также хорошо от простуды, как и без желтка молоко хорошо от простуды, с маслом и содой. И с медом хорошо от простуды. Но желток еще я добавляю для того, чтобы, если нету голоса, появился голос. Вот у меня не было голоса совершенно. Я пила таблетки, мне врач выписывала, но они мне не помогли нисколько. Как не было голоса, так и не было. Потом я этот старинный рецепт нашла у себя в записной книжке и решила его применять на деле. Вот этот рецепт. Вот так вот я один желток беру сюда и пол чайной ложки, можно чуть больше меда. Ну, друзья, если вы будете целиком яйцо ложить в молоко, собьете его с медом и будете выливать молоко, у вас в молоке будут хлопья. То есть сварится и будет неприятно потом пить. А когда вы вот так вот свалкаете все и в горячее молоко постепенно вольете ложечкой, размешаете, и не будет таких хлопьев. И это молоко очень полезно для легких. Как мы знаем, легкие любят жир. Жирную пищу, такую жир, что мокрота вот с таким молоком, мокрота в груди, если грудь забита, она разжиживается там и легко откашливается. То есть проходит заложенность груди при простудах. Вот сейчас мы начинаем его вот так вот делать. Вот видите, я даже кричать могу. А то даже шепотом говорила еле-еле. Вот так вот мы его в молочко опустили, видите? И совершенно нету никаких вот таких хлопьев. Оно не сварилось в молоке. Хотя молоко кипяток только вытащила. Вот. И ложим масло. Ну, себе я буду меньше ложить, а Кате делаю побольше, чтобы легкие бронхи смазались маслом, чтобы тут все обмякло в груди и пошло дело на поправку. Вот столько масла я положила. Ну, вот в целом, если брать чайная ложка, можно даже чуть больше, если кто хорошо переносит. У меня вот желчного нету, я чуть-чуть меньше ложу масла. И вот такую вот щепу, как бы маленько на кончике ложки, вот так соды ложу. Это тоже хорошо, чтобы сода, она тоже мокроту всю разбивает. И вот такое молочко пить. Пить его надо горячим. Прямо вот, знаете, прогоречь. Но не кипяток, конечно, чтобы не обжечься, а прогоречь. Если вы не сможете прогоречь пить глотками, можете взять ложечку и ложечкой пить. Можно столовую. Я вот столовой ложкой беру и пью потихоньку. Также, если вы соду, допустим, молоко будете наводить, завтра я чередую. Делаю молоко то с яйцом. Голос у меня, когда появился, я стала чередовать. То с настойкой прополиса. Вот такой. Настойки прополиса я за место яйца, вернее, не за место яйца, яйцо я ложу, спуталась, извините. За место соды, соду не ложу, а ложу прополис. Вот так вот. А яйцо, мед и масло оставляю. А соду только меняю. Соду завтра я не буду ложить, а буду ложить 20-25 капель прополиса в молоко. Вот можете есть или пипеточка, или такой прополис с капельками. Он капает сам. Вот откапали 25 капель, сюда полили, размешали и пили. Это тоже очень-очень полезно для бронхов. Для бронхов прополис очень полезен. При бронхитах, при
легочных заболеваниях он хорошо лечит, так же, как вот и вот такое молоко. Также еще дополнительно поставила сегодня редьку с медом, чтобы тоже пить от кашля, от бронхов, от пневмонии, от всех вот этих болезней простудных. Ну, редька настаивается, и вы ее можете пить. Детям давать по десертной ложке, это если редьку с медом, а сами можете пить по столовой 3-4 раза в день. Это не повредит редька. Она очень-очень хорошо выводит мокроту с бронхов, друзья мои. Даже и так можно сок. Отжал редьку, допустим, на компресс буду делать. Отожму маленько, и по ложечке мы выпьем по столовой. Нам вреда не будет. Только будет польза, потому что убивает микробы, прогревает. Специально в редьке есть такой компонент полезный при бронхолегочных заболеваниях. Друзья, с вами был канал «Мы из Сибири» Лилия. Спасибо вам большое за внимание. В такое время сейчас простудное. Не болейте, берегите себя, одевайтесь и старайтесь избегать такие массовые места, где люди кашляют, чихают, потому что все это может передаваться воздушно-капельным путем. Дорогие друзья, вам и вашим близким. До скорых встреч!